твердыня ты моя, прибежище и спасение. Услышал он от чертога своего голос мой. Люблю тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Люблю тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. В моей жизни, когда единственное утешение в Господе, которое я находил, это было через эти псалмы. Поэтому я надеюсь, мои песни, моя музыка хоть кому-то приносит какую-то радость, вдохновение и утешение в жизни. Знаете, я бы мог петь совсем другую музыку и совсем другие песни, есть очень много жанров, но я решил, я буду славить Господа. Потому что пройдет время, и меня не станет на этой земле, и вас не станет. Единственное, что останется, это как мы служили и как мы прославляли Господа на этой земле. Будьте благословенны. С Богом!